подыграть. Идите сюда. Эй! Липарелло, ты перестанешь мучить там гусь этой жизни в порогу дома эту юную особу? Мы ссоры начали, из ссоры родилась любовь. Жизнь без нее мне не нужна. Знать, видеть, что она жена другого. Оставить ее лучше чистой, благородной. Ой, что такое? Упал! Давай, стой! Он желает. Кто счастья не желает? Дон Жуан? Мы вас разыграли. Простите. Не стоит извинений. Вы любите меня? Ну, я должна подумать. Да что тут думать? Гусь сгорел, вечер на исходе, мой хозяин, да не путь собрался. Ах, Липарелло, а ну-ка палку принеси. Ну, хоть для других стараться я не мастак, но для сына ты как не постараться? Нет, подожди, никого и никогда, я точно первая. Я думаю, что и последняя. Поэтому держись подальше. Я первая у вас. Да. Может быть, в пастушьей хижине, а может, под открытым небом захочет он тебя поцеловать. Поцеловать? Быть может, разрешу. Но остальное только после свадьбы. Что после свадьбы? Безропотно позволишь господину владеть собой? Только палку смотри, не перегни, иначе он зачахнет или... пить начнет на стороне. Лови момент, когда он закипит, и тогда выбрасывай флаг белой простыней. И каждый раз старайся быть другой. Игривый, яростный, злой, покорный, чтобы он терялся, мучился в догадках.